Севастополь. Город неувядающей славы русского флота. В этот день празднично было на улицах Севастополя. На рейде парад принимал командующий Черноморским флотом адмирал Горшков. Черноморский флот. Его флаги овеяны славой Ушакова и Нахимова, славой революционных матросов, броненосца Потемкин и неустрашимых героев Великой Отечественной войны. Учебное парусное судно «Дунай». Праздник открыли самолеты-знаменосцы. Владыка морей Нептун явился поздравить черноморцев с праздником. И как сказочные богатыри за дядькой Черномором вышли из пучины солдаты морской пехоты. Здесь в заплыве участвовало 5000 моряков. Народные гуляния в этот день проходили в десятках городов. Отдыхали, веселились на кораблях. Thank you.
22 часа. Всюду тлеет флаг советского военно-морского флота, был дан праздничный салют, и взлетели в небо разноцветные огни фейерверков. В честь нашего флота, в честь любимых сыновей советской Родины, отважных моряков. Советский флот вместе с советской армией надежно охраняет рубежи нашей Родины, несокрушимого флота мира во всем мире.